покажите всем, да. Итак, как вас зовут? Надежда. Надежда. Вот Надежда подарила надежду просто этому замечательному котику. Друзья, что сподвигло вас взять питомца себе домой? Дети хотели животное. Отлично. Я надеюсь, и мы все надеемся, и уверены, что этот котик обретет любовь и ласку и подарит вам также свою любовь и теплоту, друзья. Еще раз давайте поаплодируем. Спасибо. Берите пример с Надеждой, друзья. Принимайте животные в себе, в семье. Дарите им любовь, тепло и доброту, и они подарят и ответят вам тем же. Ура!